Всем привет! Сегодня я покажу, как мы готовим шаурму. Для этого нам понадобится жареная курочка, сметана, майонез, помидорка, паприка, огурец, капуста и лаваш. Сначала мы все нарежем. Приступим к готовке. Вот мы нарезали капусту, теперь ее нужно посолить и перемять руками. Сейчас мы порежем огурец. Соединяем капусту с огурцом. Теперь будем нарезать помидор. Мы соединяем помидор с огуречком и капустой. Сейчас мы нарежем паприку. Паприку нарезали и соединяем ее с другими овощами. Теперь нарезаем куриное филе. Куриное филе нарезано. Нужно посолить еще овощи и добавим к ним куриное филе. Сейчас мы добавим куриное филе. Теперь добавляем сметану.
Добавляем майонез. И перемешаем. Добавляем еще немножко соуса томатного. Далее ложим начинку на лаваш и заворачиваем. Вот такая замечательная шаурма у нас в итоге получилась. Приятного аппетита! Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пока!